Мы славим труд простого человека, труд созидающий, великий и простой, что год за годом, день за днем с начала века мир наполняет наш добром и красотой. Листаются истории страницы, страницы славных трудовых побед. Храня эпоху зарождения традиций, когда геолог проложил свой след. Нефть – это ярость света, ветра напору виска. Нефть – голубая ракета, рвущая облака. Трубы – железные вены, трубы поют любовь. Черная кровь священна, так же, как красная кровь. К солнцу фонтаны и флаги, черные капли грозы. Слава России, нефтяник у Самотлорской гряды. 86 лет героической истории, без малого век. Сегодня Нижневартовский район, развивающийся нефтяной край. Мощь, опора и слава России. Здесь, в современных благоустроенных поселках, мы привольно живем, вдохновенно работаем, талантливо творим. И мы устремлены в будущее. Гордится Нижневартовский район глубоким, бережным хранением традиций. Культурою своей славен он и достижений пишет новые страницы. По земле Нижневартовского района шествует год культуры России. На солнечных нитях спустились музы вдохновения, чтобы в песне крылатой воспеть славу и доблесть, мощь и силу, красоту и величие района. Творческую элиту культуры и искусства района составляют 5 членов Союза писателей России, 6 членов художников России, 5 народных мастеров России, 2 народных мастера Югры, 7 заслуженных деятелей культуры Югры. 12 творческих коллективов района удостоены высоких званий: народный самодеятельный, образцовый художественный коллектив. Наши таланты – обладатели гран-при, лауреаты, дипломанты окружных, всероссийских, международных конкурсов и фестивалей. С начала 2014 года копилка творческих побед стала богаче на 205 наград. Благодаря поддержке администрации района в авангарде талантливая молодежь. Святая Русь, хранительница мира, к тебе всеславная земля судьбою веренную лиру всерадостно склоняю я. 2014 год. 700 лет подвижника земли русской, преподобного Сергия Радонежского. Нижневартовский район – земля богатого культурно-исторического наследия, земля духовного возрождения, земля веры, надежды, любви. Во всех уголках района устремляются ввысь святые купола возведенных храмов. Взмывают в небо золотые купола, и в сердце раздается колокольный звон. Россия крепкой верою сильна, и верой крепнет Нижневартовский район. Храни, Господь, родную землю, отчий дом. От бед, тревог и войн убереги. На свет и счастье, добрую дорогу, Россию, Нижневартовский район, благослови!